13 июля прошлого года стоял самолет Ил-76 экипажа подполковника полковника Белого Александра. И здесь, с этого места, десантники загружались э, в этот транспортный самолет и уходили свой в полет. Вот сюда. Посылали в АТО. 8 месяцев только у них было учение. Я Задаю вопрос на повара скільки вчить? Три роки. Помієте я? Що це за вояки? Це не вояки це м'ясо полетіло, я? за що їх і внічтожили. Це не АТО, це війна. Це звичайна війна, але шкода, що дуже багато. никто не понимает, что там происходит. Очень много людей, которые не чувствуют потерю наших ребёнков. дело скоро будет направлено в суд. Надеемся, что это будет в течение месяца. Сейчас наши юристы ознакомлюсь с материалами дела. В ближайшее время будет оформлен допуск военной тайны. Мы сможем ознакомиться со всеми материалами. Но имеющейся информации достаточно. Считаю, что генералу Назарову меняют именно тот состав преступления, который указан в обвинительном акте. Заряжай.